Я вас приветствую. Меня зовут Артак Сантрасян. Я руководитель и основатель компании Unit Invest. Компания создана для того, чтобы инвестировать в новую нишу недвижимости комнаты гостиничного типа на сегодняшний день. У нас открыто 10 локаций по городу Киеву. И предлагаем вам тоже соединиться для расширения наших возможностей и локаций для получения пассивного дохода. На данный момент мы находимся на объекте, который открыли совсем недавно в центре Киева на улице Михайловской 24, дробь 11. И успешно работает. Мы вам продемонстрируем сейчас ремонт, как она выглядит. Вы можете это увидеть у нас на сайте Unit Rooms, где сами можете забронировать комнаты и посмотреть, как это все обслуживается. Поэтому, пожалуйста, заходите, знакомьтесь. Каждый наш объект оснащен кодовым замком. Попасть внутрь очень просто, зная нужную комбинацию. Меняется комбинация регулярно, не повторяется никогда. Милости просим наш объект. Мы попали в холл нашего помещения. Вы видите наш дизайнерский ремонт, который повторяется наших всех объектов. Приобретая объект недвижимости, передавая нам управление, мы берем на себя еще обязательство сделать подобный ремонт. С дизайном вы будете ознакомлены и посмотрите, пожалуйста, в одном из наших комнат, как это все сделано. Вітаю, мене звати Андрій Сандрусян. Я операційний директор мережі Індрумс. І зараз я покажу вам, як виглядають наші кімнати. Кожна кімната обладнана всім необхідним для комфорту наших гостей. Це, наприклад, як телевізор і кондиціонер. І взагалі інтер'єр нашої мережі, і наших кімнат, зроблений в таких кольорах, де кожному гостю буде комфортно відпочивати. Це і дивани, є, і підібрані спеціально кольори, і взагалі все необхідне для найвищого комфорту. Для підвищення зацікавленості гостей, які планують на довгострокове проживання, ми також підготували кухню. Все необхідне на кухні є, тож людина при потребі і бажанні може собі готувати. Зараз ми знаходимося в іншій кімнаті цього об'єкту, як можна помітити, це вже інша категорія з іншим дизайном. Наприклад, тут є у нас стіл. І стілець, де може людина працювати, користуючись безкоштовним інтер... інтернетом. Так само у нас тут є зміни в дизайну. Це ми постійно експериментуємо, щоб люди могли знайти собі більш комфортний варіант, більш приємніший для, для свого проживання. Як короткострокового, так і довгострокового. Так само ми можемо побачити тут підвіконня, де люди можуть з комфортом просто сісти і почитати книжку. Івестірую, об'єкти недвіжимості через нашу компанию приобретая от 100 тысяч долларов и более объект недвижимости, вы получаете доходность от 8 до 15 процентов годовых от суммы ваших инвестиций в зависимости, где находится данная локация. Данный объект будет оформлен непосредственно на, на вас, что является безопасностью вашей и вашей семьи в дальнейшем, которая будет получать пассивный доход. Доход распределяется 70%, вам 30% идет на управляющую компанию. Сегодня мы познакомили вас с нашим бизнесом, с нашими инвестиционными предложениями. Если вас что-то заинтересовало и вы хотели бы инвестировать вместе с нами в бизнес, то пожалуйста оставляйте заявку, мы свяжемся с вами, пригласим на встречу, ответим на все ваши вопросы. Спасибо за внимание. С вами был Артак Сантрасян.